Ну вот. О, море какое грозовое, то есть небо какое грозовое, да? Можно вечно снимать. Море, небо. Красотища просто неимоверная. Вторая радуга уже чуть поблекла. Пыталась третья радуга даже выскочить. Вот так. И лучи солнца в Кальпе. И на Пиньоне. Трошки капает дождь. Вот така веселка. Повна. И бомба. Кальпе, море и Фач. Штормит. Веселка. Море просто обалденно. Две радуги возле Пиньона. Просто бомба. Редко. Бывает. Вот сегодня такое у нас. Пейзаж. Море, конечно, немного успокоилось. Волна большая, но не такая, как была позавчера. На горизонте здоровенный корабль какой-то. А там зеленое море, да?